Ну вот, например, отпускаем, до последнего, даже не до подворотку, до носа. То есть 90 градусов да. локоть и все. Ладно, опускаем, вверх движение в корене. Угу. Нет, конечно, люди еще более экстремально делают, но я не считаю, что это правильно. Вообще, садятся так и опускают большой вес до головы. Ну, есть такая вещь, вот, как бы, чтобы маленькая амплитуда и взрывное движение. Потому что до отсюда у него сил нету выключить, да? Да вот так, и там не до головы. На Поэтому опускаем, примерно до носа. Ниже уже как не надо Ну ниже можно делать вот как например, делаешь 5 подходов, например, первый разминочный, потом три, например, таких рабочих, ну, да. а потом вес скидываешь вот третий. И последний подход уже делаешь вот больше амплитуды, как забиваешь. Четыре подхода делают такой амплитуды, последний подход с меньшим весом, а, уже пускаешь до подбородка. Вот такой вариант. Сейчас что из кого куски лучше? Ну хватит, вот, ну вот эти вот. Средний, средний. За сторону. Да, локти вот как бы не выворачиваешь, вот в таком положении. Что еще? Сейчас еще одно упражнение хорошее начинает.